стихи Юрия Рыбчинского «Глаза на песке». Я хочу сказать, что эту песню я буквально просто вот на днях случайно, совершенно. Я сначала нашла потрясающую картинку с синими глазами, а потом набрала в интернете поиск аудио. И я нашла песню, которую сегодня для вас. Она для меня впервые. Я ее открыла для себя впервые. Она написана в 1963 году. «Глаза на песке». А море пройдет тебя снова командой волны.